Когда еще дитя за школьной стеной наивной дерзостью о славе я мечтал, мне в грезах виделся пестреющий толпою высокой мраморный залитый светом зал. Был пир, веселый пир в честь юной королевы, замки ликовал блестящий круг гостей. Сюда собрались все прекраснейшие девы, и весь железный звон баронов и князей. День промелькнул в чаду забав развлечений. Рога охотников звучали по лесам, и много горных серн и царственных оленей упало жертвой разгоряченным псам. А ночью дан был бал. Сияющие хоры гремели музыкой. Всю ночь один другим сменялись минуэты. Под звуки их толпа скользила и плыла, и отражали шелк и фрезы, и колеты с карниза до полу сплошные зеркала. Но близок уж рассвет, и гости утомились. Певца зовут они, пусть выйдет он вперед, чтоб пир наш увенчать, чтоб всем мы насладились, пусть песню старины пред нами он споет. И робкой паш вперед я выступил, смиренно перед королевой колено преклонил, поднялся, звонких струн коснулся, вдохновенный юный голос мой чертоги огласил. Вначале он дрожал от тайного смущения, но уж слетел ко мне мой благодатный бог, уж осенил меня крылами вдохновения, и звуком гибкость дал им. Пор огнем зажег его, безвестный паш, я властвую толпой, я покорил ее, я вижу с торжеством, как королева не склонилась, как жадно рыцари внимают мне толпой, я вижу очи дев, горящие слезами, полураскрытые в волнении их уста, и льется песнь моя широкими волнами, как горная река, кристально и чисто. Та и льется песнь моя, и мощною грозою гремит, рассыпавшись на стонущих струнах. Не гром ли божьих туч ударил над землею, не стрелы ли молнии блеснули в небесах, как грозен был удар. Казалось, внезапно своды зала дрогнуло, и дрогнула земля, и люстра из сквозных подвесков хрусталя на серебре цепей померкнув задрожала. И вот я смог, и все уста окованы молчанием, все груди поднял вздох. И вот моим ногам упал один цветок, другой, и нет числа рукоплесканием, и нет числа меня осыпавшим цветам, но гром рукоплесканий я слышу, как во сне. Душа моя полна иных заветных дум, иных мечтаний ждет она. Ты, чей приветный вздох звездою путеводной был для меня, а уже лишь ты меня не поняла. Но верит ли очам, она встает, мгновенно затихшая толпа ищет путь, она идет, легка, как греза, чаруя прелесть, улыбки лица, и вот ее груди отколотая роза трепещет уж в руках счастливого певца. Так в детстве я мечтал, с тех пор умчались грезы, и нет их ярких снов фантазии моей. Мне не гремят толпы рукоплесканий, не падают к ногам душистые цветы. Наградою певцу одно минутное молчание, да чье-то теплое пожатие руки. Но, Боже, что ж со мной? Откуда ж эти слезы, как горд, как счастлив я, как ожил я душой, о, родина моя, прими меня, я твой. И блекнут яркие младенческие грезы, и осыпаются их призрачные розы пред счастьем наяву, блеснувшим предо мной.